Он пробрался к тебе, прикрываясь полуночным мраком. Тайну блюл он ревниво, от страсти пылал он жестоко, но она ему пальцем знак подала. «Осторожно, нынче гости у нас, берегись чужестранного ока. Возвратись и дозор обмани, соглядатаев наших, и любовь обновится, дождавшись желанного срока». Да, ее я знавал, она мускусом благоухала, только йеменский плащ укрывал красоту без порока. Тайно кралась она, трепетала от радости сердце, тело в складках плаща отливало румянцем востока. Мне сказала она в эту ночь моего посещения, хоть сказала шутя, упрекнула меня без упрека. Кто в любине щадит, кто упорствует в долгой разлуке, тот далеко не видит и думает он неглубоко. Променял ты подругу на прихоть какой-то беглянки, поищи ее в Сирии или живи одиноко. Но она ему пальцами знак подала. Осторожно! Но она ему пальцами знак подала.